Йоу, всем здорово. Если тут среди вас есть те, у кого есть вайфу, я думаю, это вам будет интересно, так что советую присаживаться поудобнее. Ну и давайте все же поговорим на такую серьезную тему, например, как встретить свою вайфу. Давайте будем пытаться искать способы реализации нашей мечты. Почему бы и нет? По крайней мере, я нашел 3 возможных способа. Ну и начнем с первого. Я думаю, многие вот знают вот эту вот парня. Однажды в японском зоопарке в пингвинном вольере появилась картонная 2D-тянка. И на нее обратил внимание один пингвиненок. И после чего он в нее влюбился. И в скором времени, когда он умер, он все же наконец-таки оказался вместе с ней навсегда. Вот так вот. Ну и да, первый способ попасть к своей любимой вайфу — это попасть в 2D мир. Даже если сам этот способ не очень, так сказать. И все же предупреждаю сразу, что не стоит сразу приступать к переходу в 2D мир. Я думаю, вам еще стоит хоть чуть-чуть так прожить, подождать чуть-чуть, и потом уже спокойно отправляться к своей вайфу. Потому что, по крайней мере, не хочу, чтобы это был призыв к суициду. Пардон. Стоит ли сразу брать с собой веревку, табуретку и... Так, я вижу, ты уже, по-моему, принялся. Так, относи веревку и табуретку на место. Не надо мне тут. Вот, сиди. Нет, конечно, способ хороший, но я не думаю, что стоит сразу вот бросаться, суицидиться и тому подобное. Ну и, конечно, суицид, да, это решение многих проблем. Я думаю, что уже на первом способе мы можем заканчивать и переходить дальше. А то я не хочу быть создателем игры «Синяя вайфу». Ну что ж, второй способ довольно более технологичен. Это виртуальная или дополненная реальность. В фоне виртуальной реальности, благодаря тому, что мы наконец-то имеем возможность одеть шлем, мы можем спокойно создать реальность, именно мир, где мы будем со своей вайфу. Тем более, имея специальные игры и приложения, позволяющие нам спокойно воссоздать все то, что мы хотим, и при этом, чтобы наша вайфу там была, мы получаем возможность провести время со своей вайфу. Единственные недостатки виртуальной реальности — это влияние на и физическое, и психологическое здоровье. Да и сам VR, так сказать, развлечение ненадолго. Это чисто домашний аттракцион, посидеть пару часиков, потом отложить и забыть. И вспомните тогда, когда захотите еще раз провести время со своей вайфу. Теперь другое, дополненная реальность. Помимо виртуальной реальности, где мы создаем вымышленный мир и получаем все то, что мы там хотим, есть и дополненная реальность, которая позволяет, так сказать, украсить нашу жизнь. Ну и получаем возможность дополнить нашу реальность тем, что в реальности невозможно. И тем самым отсюда вот мы можем спокойно получить в наш мир нашу вайф, чтобы провести с ней время. Разве это не прекрасно? И уж особенно, когда компания Microsoft предоставит такую возможность под названием очки HoloLens. Эти очки позволяют проецировать виртуальность в наш реальный мир. Пусть даже мы это и сами будем видеть, зато, а с другой стороны, нам это и не лучше. И тем самым эти очки позволят нам спроецировать нашу вайфу и позволят нам выйти, прогуляться с ней, пойти в ресторанчик и тому подобное. И просто спокойно вы будете гулять по улице, и с вами будет ваша вайфу. Прям как с девушкой. И единственная одна главная проблема виртуальной или дополненной реальности, ну то, что, например, немногие себе это могут позволить. Поэтому второй способ тоже так себе вариант. Давайте. Ну и третий способ, вполне более действенный, и который уж точно можно реализовать. Это творчество. Арты, анимация, игры, ну и тому подобное. Если вы умеете что-то творить, вы можете без проблем реализовать возможность встретить свою вайфу. И да, не надо говорить, что у вас руки и жопы, знаем мы это. Я вот тоже тут что-то типа учусь рисовать и ничего. Вроде руки и не жопы. Хотя как-то странно. Я думаю, вполне, если пытаться что-то делать, то рано или поздно что-то будет получаться. Разве не так? И если вы, к примеру, научитесь что-то создавать, то вы спокойно сможете представить себя в виде какого-то персонажа и спокойно шиперить со своей вайфу. Звучит довольно заманчиво, не правда ли? Я вот думаю, что третий способ довольно более реализуемый, чем два предыдущих.
более безопасен, и вполне каждый способен этот способ реализовать. Но если вам не помогут эти 3 способа, то есть вариант только ограничиваться собственной фантазией. Я уверен, что у каждого вполне богатая фантазия, и я уверен, что благодаря ей вы уже давно стабильно и спокойно в отношениях со своей вайфу. Ну и в итоге, что можно сказать? Ни в коем случае не практикуйте первый способ. Если у вас дофига бабла и вы можете позволить себе реализовать второй способ, пожалуйста. В плане третьего способа все в ваших руках. А насчет фантазии, тут вообще больше нечего говорить. Ну а если вы еще какие-то нашли способы, можете поделиться ими в комментариях. Самое главное, что-то делайте. И возможно, оно реализуется. Ну а я тут вроде что-то сделал в плане вот это вот видео. Ну и надеюсь, если оно вам понравилось, наверное, что-то типа поставьте лайк и поделитесь им с друзьями. Я думаю, вашему другу тоже поможет оно. Я думаю, уже пора заканчивать мое это видео. Все же что-то хоть сделал. Но главное, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления. Ну это, не болейте и всем пока. Пойду-ка, что ли, с вайфусой погуляю.